Всем привет! Мы сегодня будем делать водичку с лимонной кислотой. Кисленькую водичку, короче. Нам понадобится чашка с водой, сахар и чайная ложка. И, конечно же, лимонная кислота. Берем чайную ложечку. Берем лимонную кислоту, чайную ложечку, насыпаем сюда лимонную кислоту и добавляем воду. Размешиваем. Потом берем сейчас сахар. Потом нам лимонная кислота теперь не понадобится. Добавляем теперь сахар. Сколько вам по вкусу, на глаз. Размешиваем. И все это надо делать в холодной воде. Пробуем. И наша лимонная кислота готова. Кому понравился этот рецепт и это видео, ставьте пальчики вверх, подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока!